Первая растопка. Сначала выгоняем пробку из трубы. Прогреваем трубу. Во, пошла тяга. Теперь поджигаем верхний кусочек бумаги для поддержания тяги в трубе для дальнейшего прогрева. Ну а теперь поджигаем костер. Сразу горит как надо. С первых минут. С первых секунд. Дрова сыроватые, но сейчас все загорится. Даже мешок не хочет гореть как надо. Работает великолепно. Чисто, четко. Слышно, как аж гудит, шелестит, я бы сказал бы. Весь дым засасывает, ничего не выбивает. Работает чисто, великолепно. Труба установлена на приток воздуха. Все четко здесь заделано, надежно, крепко. Здесь тоже все идеально со всех сторон. Сейчас посмотрим с улицы перед установкой сетки. Вот так все зачеканено, четко и надежно. Решетка с обратной стороны, вот сеточка мелкая. Паучки, муравьишки не пролезут. Работы завершены. Камин в черновом варианте выполнен. Все работает. Все отлично. Вот камин работает в тлеющем режиме. Самый противный режим, скажем так.
показательно, ничего не выбивает, все тянет туда, куда нужно. Труба прогрелась, все работает. Несмотря на то, что дымоход еще, ну, дымосборник сырой. И топливник еще сырой. Пар сбрасывает, но работает хорошо. Здесь еще будет выполнен короб из гипсокартона. Облицовано все это будет либо камнем, либо плиткой под камень. Заказчик уже сам решит. Будут две каминные полки снизу, сверху. Задвижка установлена для перекрывания дымохода, когда камин не работает. И установлена задвижка на приток. Вот она. Подача воздуха с улицы осуществляется в дровник. Звоните, пишите, приедем, построим.